Николаевский регион прогремел на всю страну целым рядом коррупционных скандалов. Николаевщина, которая сегодня славилась кораблестроением и талантливыми людьми, сегодня гремит по всей Украине как город взяточников, решал и криминальных авторитетов, которые при помощи своих людей во власти в ручном режиме управляют нашим регионом. С одной стороны, мне очень неприятно признавать этот факт, но с другой стороны, возможно, что после такой широкой огласки, после того прикованного внимания к нашему региону представителей СМИ и высших органов власти, мы сможем разорвать замкнутый круг беззакония, побороть коррупцию и сделать Николаев европейским современным городом. Но сегодня происходят в реальности такие вещи, что глава бюджетной комиссии, депутат от партии власти, открыто лоббируют интересы криминального авторитета Михаила Титова по прозвищу Миша Мультик сегодня этот человек э, поддерживает николаевский оппозиционный блок вот переписка этого депутата с криминальным авторитетом миша я голосую за лично и все за оцени это друг сейчас мы будем голосовать с тебя большой магарыч я дам голоса всей фракции поздравляю это написал депутат партии власти а криминальный авторитет ему ответил пацанячий поступок Именно так. В Николаевском регионе депутаты от партии власти раздают земельные, раздают природные ресурсы криминальным авторитетам и представителям Николаевского оппозиционного блока. Благодаря журналистам Николаевского интернет-издания преступности нет. Этот факт стал достоянием общественности. Именно их корреспондент зафиксировал его во время заседания Николаевского областного совета. Я хочу обратиться к генеральному прокурору Украины, к главе службы безопасности Украины с просьбой провести проверку, разобраться по деятельности криминального авторитета города Николаева Михаила Титова по кличке Мультик, человека, который продолжает заливать город кровью, человека, который от своей безнаказанности уже сошел с ума. Человек, который захватил со своей бандой все ресурсы, природные сферы бизнеса, которые сегодня есть в Николаевской области. Я прошу позаняться данным вопросом. У нас в городе успешно функционирует институт решал. Они также функционируют и в прокуратуре. Например, Владимир Рудой ⁇ это один из сотрудников прокуратуры который также занимается решаловом для ВИП-персон Николаевской области. Просьба взять данный вопрос также на свой контроль генерального прокурора Украины.